Добро пожаловать на сегодняшнюю ежедневную дозу знаний. Через несколько секунд мы погрузимся в интересный факт о географии. Мертвое море, расположенное между Иорданией и Израилем, является самой низкой точкой на поверхности Земли, находясь на высоте примерно 430 метров ниже уровня моря. Его высокая соленость не позволяет большинству морских существ выживать, отсюда и его название. Интересно, что минералы в его водах сделали его популярным местом для лечебных процедур, привлекая посетителей, желающих получить пользу для здоровья и уникальный опыт плавучести.